А ты умеешь их готовить? Ну хорошо. Мам, я за уши. Папа, он еще наловил креветок. Посадила на устрицу. Вот сегодня еще и устрицу попробуете. Видишь, открывается. Открывается устриц. Вау! Вот это да! Открывается. А вот рачок вылез, отшельник. На устрицу полез. Думаю, что это дело. Большое. Устрица, смотри, все больше и больше открывается. Да. Ой, мы ее испугнули. Ну нет. Что? Рачок такой веселенький, бегает там. А они его съедают. Да, рачка мы отпустим. Он радуется. А креветок мы не отпустим, мы их сварим. Детки наши будут кушать креветочек сегодня перед ужином. Ты любишь креветок? Ага. Они вкусные, это мясо. Мясо вкусное. Ой, назад устрица закрылась, видела? Открывалась, открывалась и закрылась. А можно я не могу? Можно, можно. Вот. На все разлетелось.